Смонтирован камин, угловой камин Жарко Аква с водяным контуром. Сейчас вот мы обшили его термокоробом с конвективными выходами под решетки горячего воздуха. Сейчас делаем протопочку еще одну после зашивки короба. Температура набирается хорошо. Заслонка открыта на 100%. Вот уже 40 градусов температура теплоносителя в камине. Теплообменный узел находится за стеной камина. Потом в эти проемы, которые мы оставили, заказчик поставит решетки того цвета, которого захочет. Внизу можно поставить их жалюзи для того, чтобы не было просвета, что там происходит внизу. Вверху лучше ставить без жалюзи, чтобы был лучший выход горячего воздуха. Вот так вот прекрасно.